помочь. Скажите мне, пожалуйста, если тут кто-нибудь есть, у кого есть э, нанятые работники, да нанимайте вы работника, вы ему помогаете, вы за него делаете работу, гладите по головке, вытираете слезки, потираете то, что он там, пардон, написал. Если бы человека наняли, мы должны у него контролировать и спрашивать, что он сделал. Что такое не могу заставить работать коммунальное предприятие? Это нормально? Не можешь? Сонечку, вперед! на твою должность мне очень, много народу. Если человек будет ждать от нас только вот такой реакции, тогда он будет работать. А если мы будем его уговаривать, солнышко сделай нам что-нибудь, пожалуйста, мы тебя просим, он будет как сальдо, на нас не реагировать, пока мы не поднимемся вот туда вот тобой, не пойдем ему бить голову. Я не права? Права! права. Согласны со мной? Да. Поэтому мы и говорим, что с первого документа, с первого листа, как мы говорим, девушки написали, с Пускай это будет звернение, это должны быть вымоги, требования, громады выполнять свои прямые обязанности и только так. С первого листа мы должны это дело не выбрасывать, а каждое наше звернение, лист, как вы назовите, челобитное, назовите как хотите. Но это должно быть все сложено в кучку и на, каждый, на каждое письмо должен быть ответ. Нормальный, адекватный, а не отписка. А что будет, если будет отписка? Что мы будем делать? В гости прийдем. Два, три обращения. Ребята, и письмо в прокуратуру о бездеятельности. И подавать в суд, как мы подавали в свое время. Девочки, Оксана, Ира, помнит, Мы подавали в суд на сальдо. Неважно, но факт тот, что это был такой факт. Правильно? Да. Ну вот это все, что я хотела сказать. Извините.